Будет управлять районом Донецкой Республики один человек. Будет управлять коллегиальный орган, Совет Донецкой Народной Республики. Как он будет выглядеть, этот совет, будем еще э, в процессе корректировать. Есть постановление Донецкой Народной Республики о переподчинении всех силовых структур, да. На сегодняшний день все силовые структуры, которые, которые находятся на территории района, переподчинены. А кто... ну, хватает, хватает. Все, Это уже слить. оружие. Есть самое главное оружие народа. Да, да. на, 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 лучшего оружия еще никто не придумал а раньше, и не Мы сейчас поменяем флаг, чтобы было ясно, на э, флаг а Донецкой. Да, чтобы было видно наша позиция Донецкой Народной Республики. Значит, сейчас мы постановим с вами, будем считать это советом, а то, чтобы все органы власти, все органы власти, в том числе и прокуратура, и милиция, и военкомат, и администрация, все подчинялись только Донецкой Народной Республике. Совету Донецкой Народной Республики.